Представители правого сектора задержали еще до начала пикетирования здания ОМВС Украины в Полтавской области, предположительно в полвосьмого утра. Об этом продолжим разговаривать мы с нашим гостем Никитой Беструдиновым. Никита, как ты относишься к тому, что происходит в рамках задержания правого сектора? Твое мнение, интересно, в том числе ты как один из активистов молодых. Ну, очень сложно что-то говорить, потому что мы же слышим не только про правый сектор, мы еще и слышим, слышим про... Украинскую национальную гвардию. И там были мысли, что Украинская национальная гвардия создавалась, вернее, воссоздавалась, как э, в противодействии, возможно, украинской армии, как там какая-то еще там дополнительная сила. Ну, я не знаю, что тут сказать, потому что я последний час новости не смотрел, а за последний час судя по всему извинилось очень-очень-очень много. Поэтому нужно пос посмотреть новости, чтобы сказать что-то толковое. Ну, собственно говоря, мы... Зустрічаємося з Нікіто Біструдіном по одної простої причині, тому що на вулицях Кременчуга появилися білборди в пам'ять про Небесну Сотню. На даний момент 10 білбордів з тризубом написом Небесна сотня Герої не вмирають розміщено в найбільш людних частинах міста. І е, організатором є безпосередньо Нікіта Біструдінов, який попросив і мене, в тому числі, і Євгена Льопу в тому числі, проконтролювати. Рахунок, публичный рахунок да, для сбора коштів для цієї инициативы я разумею еще в принципе планировалось разместить в результате сбора коштів один билборд а да. выявилось так что их 10 за раз пожалуйста, ласка про эту инициативу трошки больше если я -то не ну, ну, да. сложно там назвать меня каким-то там организатором там, или координатором Я просто выступил там человеком который там, дал информацию и сказал людям что они там могут перевести там свои деньги если они поддерживают такую инициативу мы сначала планировали один, мы уточнили там, у фирмы, которая занимается рекламой, сколько это, это будет стоить. Нам, нам озвучили цифру, мы начали собирать деньги. И в процессе сбора денег комментаторы в, в интернете нам посоветовали, что может на оформить все как социальную рекламу, и таким образом мы разместим гораздо больше. Но Мы так и сделали с помощью там, наших э, кураторов проекта, э, которые нам помогли. И в итоге у нас не один, а 10. И, конечно же, 5, 10 существенно лучше, чем один. И больше людей увидят, больше людей вспомнят, больше людей подумают. Ну, а весь там основной месседж вообще там всего этого, он, разумеется, был в том, чтобы люди вспомнили, ну, ну о таком нельзя забыть, но в череде там всех этих событий, когда каждый день меняется, очень много разных у нас идет информации, все нельзя там о смысле, когда ты проходишь, там едешь там, на работу или просто гуляешь и видишь, но ну, ты однозначно там, задумаешься, если там вспомнишь, что погибло больше, чем 100 человек. Они погибли за, за то, чтобы там изменилась страна, за то, чтобы там, все люди вокруг перестали жить там, по принципу трех обезьян. Там, ничего не вижу, ничего не слышу, ничего никому не говорю. Наоборот, нужно больше разговаривать, больше думать, предлагать там, свои идеи, как, как можно изменить, что можно изменить ну, нельзя оставлять так, как было раньше. Люди должны стать и дружнее, и выйти там, из своей там, привычной зоны комфорта, когда там, моя зона комфорта, это моя квартира, все это то, что там, двор, подъезд, улица, дом, страна, это там, уже там, меня не касается. Это неправильно. Как ты относишься к такой инициативе, которую вот, чужане сделали в Сальково перед Чангаром? Вот это вот Крым, это Украина перед тобой, которые были. Я посмотрел там, короткий там, ролик и фотографии Саши Максименко. Я больше ничего не видел. Но ну, когда там, Сергей Савков сказал, что там, военные поддержали, и для них это было важно. Ну, без, безусловно, позитивно. Жалко, что ну, там не было никаких каких-то, ну, не, ну, не то чтобы там групп, но какого-то там более такого там целесообразного концерта. А много людей вообще было? Пришло. Немного вышло, да? Мышканцы ну, Мешканцы Салькова насчитывают малое количество людей, малое количество малое количество людей. Количество они людей. в принципе никогда да. такого не видели, судя mm -hmm. по всему, mm -hmm. потому что я увидел и э, выходили де де дети с мамами и, и, и ребята и mm -hmm. девочки. Мальчики. ну это же как бы было не, там, не совсем для жителей, а там для военных. но военным в любом случае нужна поддержка. И, там, там один вариант это конечно собрать деньги, какие-то вещи и передать им, а другое это это материальная поддержка, а там духовная это там совсем другое, то что там вся Украина с ними, вся Украина их поддерживает и как там, чтобы они продолжали бороться дальше, потому что там, если не они, то, то, собственно, кто? Давай для, так сказать, формального отчета сделаем, выполним свою миссию Давай. и расскажем формальные вещи, те, которые будут, скажем, стоять во главе угла в результате акции. То есть я зачитаю, что... І так, Крімчужані створили, створили групу в, у ВКонтакті і за кілька днів зібрали необхідну суму 1700 гривень. Всього було зібрано 1754 гривні, 15 копійок, і решту грошей з цих координаторів віддали чи віддадуть у фонд допомоги постраждалим на Майдані. 10 білбордів з надписом Небесна Сотня Герой немарає. На місяць розмістили в найбільш людних частинах міста. Їх можна побачити біля ДК Кредмаш, два білборди, біля кондитерської фабрики два білборди. Біля зупинки міський сад. Один білборд. У районі ДК Крас два ще білборди розміщені на молодіжному. Я так розумію, це ще три білборди на молодіжному. Чи планиешь ты и кошты дальше, далі для якихось соціальних потреб, ну, повязанных с Майданом, чи с, взагаля, с памятью? Как видишь, ну там, ну во-первых, там все денежки это перечислялись там кримчашанами. У меня там есть там как бы там распечатка, я могу посмотреть, там кто перечислял. Это все кримчашане, все мы там их знаем. Суммы были там 20, 50, 100 гривен. Это такие там средние суммы, то есть там не ну, там, для кого там, она, грубо грубо ни к чему не обязывает. Во-первых, я видел то, что это можно делать, то, что люди там готовы так делать, то, что там сбор денег через интернет он работает. Мы собрали буквально за два дня всю эту сумму, но ну, по-моему это очень ну, неплохо. Мы планируем дальше, ну как мы планируем. Я бы хотел бы там, чтобы там люди, которым там не, там не все равно, которые там готовы что-то делать, допустим, там не написали, есть там разные идеи, там разные акции. Как можно выразить свою позицию дальше?